Пока Кава и Ямаха ждут запчасти, надо на ёбрике почистить цепь. Уже аж она закусывать начинает. Буду подкусывать звенья. А пока цепь откисает, надо заняться паном. Поменять зарядку для телефона. Ну а тут надо разобрать много пластика. В этом году тоже далеко поедет. А еще тут надо поменять сальники в перьях. Потекли в прошлом году.